Всем привет, друзья! Вот я съездил на 4 ТО после поездки в Республику Алтай, где мы проехали 5800 километров, и на моей машине пробег уже около 60 тысяч километров. Кому интересна поездка по Республике Алтай, а также до нее из города Снежинск, я снял довольно-таки подробное видео, там почти 9 серий, подробно о дороге и так далее. Думаю, многим будет полезно, кто первый раз поедет, ссылочки есть в описании под видео. Что касается ТО. Значит, ТО номер 4 стоило мне 7408 рублей. Жалобы у меня были следующие. Тук в подвеске, который появился как раз на плохой дороге, где мы попали в Курганской области. Второе, значит, у меня перестала работать кнопка поднятия стекла у пассажира, да, именно с водительской стороны, главный блок управления. Значит, сразу наперед скажу, что по подвеске в принципе ничего не нашли. Все ребята проверили, протянули. Ну ничего нет, даже суппорта не брякают, значит будем смотреть. И сейчас я реально говорю, уже где-то уже 800 километров после того проехал, ничего не слышу. Значит, кнопки мне весь блок заказали, он уже пришел, скоро поеду по гарантии менять. В остальном, значит, проходил ТО в городе Челябинск, Сатурн 2, улица Свердловский тракт, 7/2. Их я в принципе советую. Хороший коллектив у них сложился. Я всегда присутствую на прохождении ТО либо каком-то гарантийном ремонте. И в принципе меня все устраивает. Ребята всегда общительные, всегда рассказывают, где и что и как неправильно и как надо лучше сделать. Огромный привет мастеру Артему. Ну и отдельное спасибо слесарям, которые проводили работы. Также после этого видео я решил все-таки ролики разделить. Будет проходить и ТО X-Ray. Мы тоже засняли, у него тоже есть жалобы, дергается двигатель, что-то брякает снизу. Ну и также порвано сиденье, треснуло. Кстати, скажу, что в этом ролике мы замерим компрессию на моем автомобиле. В следующем ролике мы замерим компрессию на X-Ray и сравним. Напомню, что X-Ray масло не ест вообще двигатель 1.8, а вес в среднем 400 грамм на 1000 километров. Ну, собственно, поехали, приятного просмотра. Так, вот этой смазкой смазывают ограничитель дверей и, короче, скрип двери уходит. Только что проверили. То есть у меня вот эта дверь, она скрипела, там вот смазали. Скрип пропал. То есть это нормально, да? Да. Ну, они обычно, если масло здесь, у них прям аж такой нога. Давай, поехали. Хорош. Давай. Хорош. Давай, поехали. Хорош. Давай еще разок сейчас, первый. Жека, давай еще разок. Хорош. Сколько они получаются? 13,5. Все. То есть это 13,5, это 13,3. Ну они одинаковые. А, ну в районе 13, да? 13 там с копейками. 13,5 даже. А, ну то есть это же Да. хорошая, да, получается? Да, компрессия нормально. Так, значит, фильтр масла такой. Ритриевые свечи вообще стоит, не стоит собирать? Есть ли смысл? Диагнал.
сказал, что лучше всего вот эти свечи. Два. Тоже Веста я тоже поставил. А то что-то где-то читаешь, что они типа даже лучше, где-то читаешь, что разница не понимаешь. Ну, тем более на газу она. А. Лучше эти свечи ставить. Ну, у многих-то это интересует, то, что он подергивается, этот двигатель. Ну, а у меня тоже где-то типа поменяй, не будет подергиваться. Я поменял, все равно. То же самое, да? Иногда стоишь так на светофоре. Это на холостых, да, имеется в виду? Да, стоишь, ага. Ну вот у меня на холостых вот этим убралось. Пуском. Перестала, да? Ну, я вообще не знаю почему. На спорте она тоже дергается, на родном дергается, а вот на этом перестала. Я почему сейчас еще раз его поставил, потому что я не поверил тогда. Решил убедиться, поставили. Даже отец рядом сидит, говорит, блин, у тебя опять ровно стала работать. Фига, ребят, пылище. Вот стрелочки. Вот место, где ставить. Тут просто для нашего домкрата места не было, поэтому приняли решение ставить деревяшку. Это к тому, что там споры развернули в комментариях, что вы там ничего не видите, да вот она стрелка. Просто места как такового нету. То есть вот эта вот линия, тут металл очень тонкий, он просто погнется от наших. Это как отпотевание. Большие. Это вот от вкусного потевания идет просто небольшое. Ну, почему-то у всех же такие болезни. Сколько? 27. А норма у них? Минимум 19,7. А, то есть еще чуть-чуть осталось? Да, нет. Нет? Походит. Ну, тем более колодки поставили брэмбовские. Они сейчас не должны снашиваться здесь. То есть родные эти ТРВ жрут, да? Ну, вы давно поставили? Их поставили 5800 назад. Ну, это, грубо говоря, 2 недели назад. Потому что за неделю. Вот у меня тоже пробег 21 тысяча, да? А диски вот так же ношу. А тут сколько? Ну, размер какой остался? Это такой же. Такой же. Да. Это сколько? 21? 27. А, 27. Ага, спасибо. Мерка лодок одинаково, 10,5. То есть было 12, сейчас 10,5 за 5800. Соответственно, колодки точатся, а диски нет. Я думаю, это идеальный вариант. Потому что диски менять потом дороже будет. А вот эти тормозные, они могут? Как их вот проверяют? Да и как это? Вот просто у них у всех есть свободный ход. Шевелит. Столько-то не слышно, да? Ну вот почему-то на Варгусах бывает такие машины попадают прям пресс. Живая, нормально. Нормально. Если покачал, обычно качаем, проверяем. Она отдает что-то не... А, ну качаете когда это, она вот стоит на колесах, да, получается? А здесь просто я не понял, я решил. Ну ладно, тогда хрен знает что пока, потом вылезет может. Ну да. Потому что стойки, я смотрю, они тоже вроде как сухие там. Не стойки. А что-то еще может? Стабилизатор. Стабилизатор Да. поменять. Ну ладно. Возможно, конечно. Стой. Масло Лада 5В40 Ультра. А у вас есть Роснефть какая-то там? Что-то хвалят? Нет такого? Сейчас Лада вот осталась. Раньше вот Роснефть было, а сейчас Лада.
Ага, максимум. Так, ребята, я был в Сатурне, как всегда. Все сделали, в принципе, хорошо. Масло поменяли, свечи поменяли. Наверное, сейчас машина летать будет. Вот, ну посмотрим. Уровень полный. Сейчас посмотрим, как на ладе будет. Напомню, на ладе у меня, кстати, не ела. А потом, когда я на мобил сменил, начал кушать двигатель. Но при этом сейчас будет более спокойная езда. Поэтому... О! Подарочная упаковка. Забыли снять.